Я думаю, что мы можем начинать. Очень хорошо. Еще раз добрый день, уважаемые коллеги и Санкт-Петербург, и Париж. Сегодня мы проводим телемост в рамках Санкт-Петербургского образовательного форума. Bonjour chers collègues, à Saint-Pétersbourg et à Paris. Aujourd'hui, nous organisons un télépont dans le cadre du forum éducatif de Saint-Pétersbourg. У нас будет два модератора. Я, Коробченко Алексей Анатольевич, представляю Министерство образования и науки Российской Федерации. Nous allons avoir deux modérateurs. Moi, M. Korobchenko Alexei Anatolievich, je fais part du ministère de l'Éducation de la Fédération de Russie. И в Париже Игорь Александрович Шпынов, директор Российского центра науки и культуры. Et à Paris, Igor Shpenov, le directeur du Centre russe de sciences et culture. Схема работы будет следующая. Мы будем несколько выступлений с российской стороны, потом передавать слово Парижу и наоборот. Le schéma de notre travail est le suivant. Nous allons commencer par les discours de la partie russe et après on passera la parole à Paris. И вступительное слово я прошу произнести Матвей Александр Алексеевич, представитель оргкомитета, комитет по высшей школе Санкт-Петербург. La première parole est à M. Mateyev Alexandre, le représentant du comité d'organisation, le comité des écoles supérieures de Saint-Pétersbourg. Добрый день, уважаемые коллеги. Bonjour, chers collègues. Мы сегодня начали мероприятие в рамках нашего традиционного, уже 10-го Санкт-Петербургского образовательного форума. Aujourd'hui, nous organisons notre discours dans le cadre du 10e forum éducatif. Утром в этом же зале провели очень интересный, с моей точки зрения, телемост с нашими наукоградами. Ce matin, nous avons eu notre télépont avec des villes scientifiques russes, На котором обсуждали вопросы подготовки специалистов завтрашнего дня для промышленности, науки и органов государственной власти. Ce matin, donc, on a discuté les problèmes de l'éducation, de la formation des spécialistes pour demain, des spécialistes modernes pour la science, l'industrie et le travail des organismes administratifs. Сейчас в рамках этого телемоста мы хотели бы обменяться мнениями, обсудить вопросы развития международного сотрудничества с нашими уважаемыми коллегами в Париже. Dans le cadre de ce télépont, nous voulons discuter les questions de la collaboration internationale avec nos chers collègues français. Санкт-Петербург считается по праву крупнейшим научно-образовательным центром Российской Федерации. Saint-Pétersbourg est le centre le plus important éducatif de la Fédération russe. У нас в городе действует больше 100 государственных и негосударственных высших учебных заведений. Dans notre ville fonctionne plus de 100 établissements des écoles supérieures d'État et privées. Больше 80 учебных заведений ведут подготовку по программам среднего профессионального образования. Plus de 80 écoles professionnelles travaillent aussi dans notre ville, écoles secondaires professionnelles. В городе работает 65 учреждений Российской академии наук. Nous avons 65 établissements à Saint-Pétersbourg de l'Académie des sciences. И действует более 250 организаций, которые занимаются научными исследованиями. Et on a plus de 250 instituts, organismes de recherche à Saint-Pétersbourg. Ну и Санкт-Петербург считается студенческой столицей России, потому что у нас обучается по программам среднего, высшего и послевузовского профессионального образования более 440 тысяч человек. Saint-Pétersbourg est aussi une capitale des étudiants. Ici, font leurs études dans le cadre de différents programmes écoles supérieures, secondaires et post-supérieures, plus de 440 000 personnes. То есть почти каждый 10-й житель Санкт-Петербурга – это студент.
Ça veut dire que chaque 10e habitant de la ville, c'est un étudiant. Мы считаем наличие такого мощного научно-образовательного потенциала очень серьезным конкурентным преимуществом Санкт-Петербурга. C'est le point très fort de la ville de Saint-Pétersbourg, la présence de ce potentiel éducatif. И поэтому правительством города принята специальная программа развития профессионального образования, в рамках которой, в частности, проводится этот форум. Et c'est la raison par laquelle le gouvernement de la ville a organisé un programme spécial éducatif dans le cadre duquel on organise ce forum. Наши учебные заведения, научные организации имеют очень серьезные международные связи. Nos organismes de recherche, nos établissements éducatifs, ils ont déjà des relations larges scientifiques. В том числе с Парижем. Et aussi avec la ville de Paris. Кстати, первый меморандум о сотрудничестве между Санкт-Петербургом и Парижем был подписан еще в 1991 году. Et le premier mémorandum de collaboration entre Saint-Pétersbourg et Paris a été signé en 1991. 20 высших учебных заведений и колледжей Санкт-Петербурга имеют прямые связи с учебными заведениями Парижа. 20 collèges à Saint-Pétersbourg et écoles supérieures de Saint-Pétersbourg ont déjà des relations directes avec les écoles de Paris. Поэтому мы очень надеемся, что вот формат такого обсуждения, такой встречи позволит нам обсудить состояние перспективы сотрудничества по самым разным направлениям. Et nous espérons que ce format d'entretien de téléphone nous permet de discuter tous les problèmes de collaboration dans les directions diverses. И это не только развитие академических обменов, это и другие направления, совместные научно-исследовательские проекты, это проведение научно-практических конференций, научных публикаций и многие-многие другие формы. Ce n'est pas uniquement le problème d'échange d'étudiants, mais c'est aussi d'autres problèmes, d'autres questions, les organisations des conférences éducatives, industrielles et plein d'autres questions. И в заключение хочу пожелать всем нам успеха и приглашаю всех участников к разговору. Et pour conclure, je nous souhaite du succès et je vous invite à démarrer la discussion. Merci. Спасибо большое. Очень кратко. C'était très court. В Санкт-Петербурге проходит одновременно несколько международных мероприятий, поэтому у нас участники просто разрываются, и запланированные представители университетов не смогли подъехать, но они прислали, собственно говоря, своих заместителей. Сейчас слово представляется представителю Санкт-Петербургского политехнического университета Вишняк Владимиру Дмитриевичу. Пожалуйста. À Saint-Pétersbourg ont lieu plusieurs forums et conférences en même temps. C'est la raison par laquelle certains représentants des universités n'ont pas pu venir et ils nous ont envoyé d'autres personnes du même établissement. Monsieur Vishniak, qui représente l'Université Polytechnique d'État de Saint-Pétersbourg. Добрый день, уважаемые коллеги. Bonjour, chers collègues. Наш проректор не смог, к сожалению, выступить, поэтому выступлю я начальник управления международного сотрудничества университета. Кратко коснусь истории нашего сотрудничества с французскими вообще и парижскими университетами. Ну и, что самое главное, с моей точки зрения, для нас всех, попытаюсь озвучить возможное направление сотрудничества с... Notre vice-recteur n'a pas pu arriver aujourd'hui, donc voilà, c'est moi qui prends la parole. Je représente la section des relations de notre université et je vais bien sûr discuter ce thème, les relations de notre université avec les universités en France. Наш университет, я надеюсь, все слышали об этом университете здесь, в Санкт-Петербурге, ну, может быть, кто-то и в Париже тоже уже слышал.
имеет довольно давние связи с французскими и парижскими вузами. Ну, начинали мы сотрудничество где-то в начале, в середине 90-х годов с университетом Пьера и Марии Кюри. Мы продолжаем достаточно успешно это сотрудничество, ну, в частности, по направлению плазменной технологии в электротехнике. Достаточно приличное количество публикаций в журналах, отдельные научные сборники, монографии выходят в университете. Мы положили начало совместным образовательным программам. Вот к нам приезжают студенты, магистры с одной стороны, и студенты, магистры с этой стороны также выезжают в этот университет. Nous avons commencé notre relation avec l'université Pierre-Marie Curie à Paris encore dans les années 90, au début, des années 90. Dans le cadre de ces relations, nous organisons la publication de recueils d'articles scientifiques. Nous publions donc des monographies, des livres au sujet auquel travaillent nos universités, donc c'est des sujets dans le domaine électrotechnique, et aussi dans le cadre de ces relations viennent des étudiants donc de la France à Saint-Pétersbourg et de Saint-Pétersbourg à Paris dans le cadre de différents programmes éducatifs. В настоящее время мы сотрудничаем с 25 университетами, классическими университетами и с 14 вузами, другими высшими учебными заведениями. À présent, nous avons des contacts avec 25 universités, universités classiques et 14 écoles supérieures. Наиболее активно у нас развиваются связи в рамках ассоциации Политех. Кстати, вот 23 числа к нам приезжает достаточно представительная делегация из вузов, входящих в эту ассоциацию. Ну, здесь просто из-за недостатка времени достаточно интересное сотрудничество, с моей точки зрения. Поскольку нет времени, я просто перечислю вот, вузы, с которыми мы сотрудничаем. Les relations les plus étroites et donc les plus actives, nous les avons avec l'association, avec les écoles qui font partie de l'association Polytech. Le 23 avril, donc déjà la semaine prochaine, une délégation de cette association viendra à Saint-Pétersbourg. Dans le cadre de ce discours, je n'ai pas beaucoup de temps, je veux juste citer les écoles avec qui nous avons des contacts. Это прежде всего, конечно, Национальная высшая школа искусств и ремесел, Горная школа Парижа и, конечно же, политехническая школа. C'est tout d'abord l'École nationale des arts et des métiers, l'École des mines de Paris et l'École polytechnique de Paris. Есть, конечно, у нас сотрудничество и с другими вузами. Это прежде всего университет Жозефа Фурье, Гренобль, Центральная школа Париж, университет Поля Сабатье Тулуза, ну и ряд других вузов, с которыми мы развиваем сотрудничество по самым разным направлениям. Кроме этого, конечно же, здесь стоит... Nous travaillons déjà avec d'autres écoles, comme l'école Fourier à Grenoble, l'école centrale à Paris et l'école Paul Sabatier à Toulouse. Кроме этого, мы, конечно же, сотрудничаем и с другими организациями, не только с университетами, но в частности, вот достаточно интенсивное сотрудничество у нас с компанией Schneider Electric. Nous travaillons aussi avec d'autres organismes, pas uniquement avec des universités ou écoles supérieures. Nous travaillons étroitement avec la société Schneider Electric. Здесь тоже достаточно разные направления. У нас в частности и по электротехнике, по автоматизации техnologiques processus, énergétiques systèmes. Dans les différents domaines, tout d'abord électrotechnique, après l'automatisation de procédés, bon, et d'autres directions.
Ну вот в результате такого сотрудничества было принято решение о создании международного научно-образовательного центра Schneider Electric Polytechnic. Центр открыт 15 февраля 2012 года. Et finalement, nous avons décidé de créer un centre éducatif de recherche à la base de notre université et de la société Schneider, et nous l'avons inauguré en 2012. En 2012. Уважаемые коллеги, я извиняюсь, у меня такое контурное получилось выступление из-за недостатка времени, с тем, чтобы не утомлять вас. Поэтому я сразу перейду вот к предложениям, которые мы считаем достаточно актуальны не только для нас, но и для других, может быть, вузов. Donc je n'ai pas eu beaucoup de temps pour parler de notre collaboration avec les différentes écoles et établissements en France. Je propose maintenant de passer à nos propositions. Ну, я должен сказать, что не у всех вузов Санкт-Петербурга есть такие возможности, как у нас. Политехнический университет выиграл конкурс и включен в группу из 15, но сейчас из 14 вузов, которые работают по программе, стратегической программе интернационализации. Je dois dire tout d'abord que toutes les écoles supérieures de Saint-Pétersbourg ont les mêmes capacités que nous. Notre université, Université Polytechnique, a gagné le concours et fait partie de 14 écoles supérieures qui travaillent dans le cadre du programme stratégique. Эта программа, прежде всего, конечно, дает достаточно широкую финансовую поддержку, что, я думаю, будет очень интересно нашим французским коллегам. То есть мы можем оплачивать разнообразно различные направления сотрудничества с ними. Ce programme prévoit un grand soutien financier, ce qui doit intéresser nos collègues en France. Ça veut dire que nous pouvons financer certains programmes communs. Прежде всего, мы заинтересованы в людях. То есть мы с удовольствием и надолго можем принять известных в своей области специалистов, приглашаем их работать как по различным научным направлениям, не имею возможности перечислить все их, но можно найти на сайте нашем англоязычном. Tout d'abord, nous sommes intéressés d'accueillir des personnes venant de France. Nous sommes prêts à accueillir des spécialistes connus dans leur domaine. Je n'ai pas, dans le cadre de ce discours, je n'ai pas l'occasion de citer tous les domaines dans lesquels on travaille, mais vous pouvez les trouver sur le site de notre université. Il est fait en anglais. И, конечно же, приглашаем их на преподавательскую деятельность. Это мы можем сделать еще быстрее. На короткие сроки, визитом профессора, а можем принимать и на достаточно длительные сроки, в том числе мы разрабатываем систему Tenure Track, так называемую. Et nous invitons aussi les spécialistes à enseigner, à faire des cours dans notre école. C'est plus facile à faire, ça peut être des délais courts et des délais plus longs. Et voilà, donc c'est facile pour nous à organiser. Ну и заканчивая свое выступление, просто перечислю другие направления. Это и мобильность студентов, то есть мы можем оплачивать прибытие французских студентов и оплачивать стажировки, различные мероприятия наших студентов французских вузов. D'autres directions dans lesquelles on est prêt à collaborer, c'est la mobilité des étudiants. Nous pouvons financer l'accueil, nous pouvons recevoir ici les étudiants venant de France et nous pouvons payer aussi les stages de nos étudiants qui partent en France. Конечно же, это совместные исследовательские проекты, особенно по программе европейской «Горизонт 2020». Тоже мы можем подавать совместные на гранты и можем вносить свою вклад. C'est aussi des programmes des projets de recherche, surtout dans le cadre du programme européen Horizon 2020. Nous pouvons organiser quelque chose ensemble. Ну и все остальные направления, это дистанционное обучение, это обмен креативными группами, это создание различных
центров научно-образовательных и так далее и тому подобное. То есть еще раз акцентирую внимание, что у нас есть на это средства и достаточно существенные, есть желание, есть люди, которые заинтересованы в этом. Поэтому, пожалуйста, если это кому-то интересно, выходите на нас, мы будем рады с вами сотрудничать. Et c'est aussi d'autres directions comme l'échange de groupes de création, donc dans tous les domaines. Je dois encore dire que nous avons des finances et que nous avons envie de collaborer. Si cela peut intéresser une des écoles à Paris, vous pouvez nous contacter, on sera très content de commencer la collaboration. Спасибо. Значит, коллеги, значит, у нас из-за лимита времени давайте договоримся так. Я все-таки даю выступление с учетом еще и перевода. Тем не менее, мы должны по каждому выступлению вкладываться в 10 минут. Поэтому у меня есть предложение, чтобы каждый выступающий потом дал свой материал. Мы его обязательно распространим среди всех участников. Просто дадите в печатном виде и российские, и французские участники. И мы потом распространим, потому что наша с вами главная задача – установление долгосрочных контактов.